Et ça stabilise le système nerveux. Это стабилизирует нервную систему. Donc, bien pousser le sol avec les genoux, redresser la colonne vertébrale. Хорошо толкайте в землю коленями, выпрямьте позвоночник. Et pousser légèrement le ciel avec la tête. И легко толкайте в землю, в небо головой. Le tronc ne doit être, le corps ne doit être ni penché vers l'avant, ni penché vers l'arrière, ni à droite, ni à gauche, droit. Тело не должно наклоняться ни вперед, ни назад, ни направо, ни налево. Оно должно прямо стоять. Le bassin est légèrement basculé vers l'avant. Таз слегка наклонен вперед, прогнут вперед. Et à partir de la bascule du bassin, la colonne se redresse et elle tient toute seule. Появляется поясничный прогиб, и благодаря этому поясничному прогибу позвоночник выпрямляется сам собой. C'est pour ça que c'est important d'essayer de prendre le plus possible une posture qui se rapproche de cette posture. Очень важно принять позицию, которая наиболее близка к этой. Parce que quand la posture est juste, le dos tient tout seul, sans la volonté, sans effort. Потому что при правильной позиции спина держится сама по себе, без воли и без усилия. Et lorsque le corps, la posture tient toute seule, sans la volonté et sans effort, alors l'esprit peut se relâcher aussi. И когда позиция держится сама, без воли и без усилия, тогда ум тоже может расслабиться. L'éveil, c'est physiologique, c'est pas une vue de l'esprit. Пробуждение физиологичное, это не какой-то... Une pensée. Это не произведение ума. Donc, autant que possible, essayez de vous entraîner à vous assouplir les jambes pour essayer de prendre une posture qui vous permette d'être stable. Поэтому, насколько возможно, тренируйте, чтобы смягчать ваши ноги, чтобы это позволило вам принять эту позицию, в которой вы можете быть стабильны. À la fois, la posture doit être très forte, déterminée, ancrée dans le sol. Одновременно позиция должна быть очень крепкой, решительной и укорененной в земле. Comme une montagne. Как гора. Inébranlable. Непоколебимая. Et à la fois, elle doit être détendue et subtile à l'intérieur. И в то же время она должна быть расслабленной и тонкой внутри. Toute notre pratique, c'est de trouver l'équilibre entre ces deux extrêmes. Вся наша практика – это найти баланс между двумя этими крайностями. À la fois très fort, très solide et très fin. Одновременно очень сильно, очень солидно и очень тонко. Donc les genoux plantés au sol, le bas-ventre vers l'avant. Итак, колени укоренены в земле, низ живота вверх, чем вперед. Le menton rentré. Подбородок тянут. La tête pousse le ciel. Голова толкает небо. La langue est derrière les dents du haut. Язык за зубами верхними. La bouche est fermée, la respiration se fait par le nez. Рот закрыт и дышим носом. Le regard est posé à 3 mètres devant. Взгляд расположен в 3 метрах перед собой. Mais il ne regarde rien à l'extérieur, il est tourné vers l'intérieur. Но он не смотрит ни на что вовне, он обращен внутрь. Il se pose sur la respiration. Он покоится на дыхании. Et l'œil de l'attention suit la respiration depuis le nez jusque sous le nombril, le trajet. И око внимание следует за дыханием от носа до низа пупка, под пупком. Его путь отслеживает. Mais ça n'a rien à voir avec les yeux extérieurs, c'est le regard intérieur qui suit le trajet. Это не имеет ничего общего с внешними глазами. Это внутренний взгляд, который отслеживает этот путь. Pendant que le corps est occupé à bien être dans la posture et que l'esprit est occupé à suivre la respiration, le mental se met en repos. Когда тело занято тем, что оно находится в хорошей позиции, а ум занят дыханием, тогда ментальный ум успокаивается. Et c'est très important de mettre le mental en repos parce que c'est lui qui crée l'égarement. Это очень важно успокоить ментальный ум, потому что именно он создает заблуждение. Et avant l'égarement, il y a la réalité telle qu'elle est. А перед заблуждением есть реальность такая, какая она есть. La vraie nature de l'esprit. Истинная природа ума. Donc il faut arrêter les pensées, arrêter
pour trouver la paix de l'esprit, la tranquillité, Поэтому нужно прекратить мыслить, прекратить этот механизм, чтобы найти покой ума, спокойствие. donc la posture, l'attention portée à la respiration. Итак, внимание должно быть направлено на дыхание. Maintenant l'esprit, pendant la séance de zazen. Теперь ум во время дзен. Des pensées vont se soulever du subconscient. Мысли будут подниматься из подсознания. C'est naturel. Это естественно. Jusqu'à la mort, des pensées se soulèveront du subconscient. Вплоть до самой смерти мысли будут подниматься из подсознания. Parce que tous les jours, nous prenons des informations par les sens, par les 5 sens, par les yeux, par tout. Потому что мы каждый день получаем информацию с помощью 6 чувств, глазами, ушами и так далее. Ces informations rentrent dans le monde intérieur, dans la mémoire. Эта информация входит во внутренний мир, в память, qui crée à nouveau des pensées. которая снова создает мышление. Donc c'est naturel de penser. Ne cherchez pas à ne pas penser pendant la méditation. Поэтому это естественно мыслить. Не старайтесь не думать во время медитации. D'ailleurs, ne cherchez rien pendant la méditation. Вообще ничего не пытайтесь, не ищите во время медитации. On vient pratiquer zazen avec un but, avec une volonté. Мы приходим практиковать задзен с целью, с волей. La volonté de comprendre son esprit, son corps, de s'éveiller. С волей понять это тело и пробудиться. Donc on vient au dojo avec une grande détermination, une grande volonté à s'éveiller. Итак, мы приходим в доджо с великой решимостью и с великой волей пробудиться. Mais une fois que vous êtes entré dans le dojo et que vous êtes assis sur les afous, il faut tout oublier, plus de but. Но как только вы вошли в доджо и сели на зафу, нужно все забыть. Больше нет цели. Seulement, point par point, vivre chaque instant, éternel. Но только точка за точкой жить каждый момент, вечно. Sans avant, sans après. Ни до, ни после. Sans rien attendre, sans rien vouloir. Ничего не ожидая, ничего не желая. Sans volonté. Без воли. Seulement l'attention qui prend connaissance de tout. Только внимание, которое все осознает. Donc, quand des pensées se soulèvent du subconscient, ce qui est naturel, Итак, когда мысли поднимаются из подсознания, и когда это естественно, l'attention prend connaissance des pensées, внимание осознает мысли. mais surtout ne les poursuit pas, ne les entretient pas. Но прежде всего, оно не следует за ними и не вмешивается в них. Si par manque d'attention, parce qu'au début l'attention n'est pas très forte, s'il n'y a pas assez d'attention, Если этого внимания нет, потому что вначале оно может быть недостаточно сильным, l'esprit va être pris par les pensées, parce que c'est son habitude très forte. то ум будет захвачен этим мышлением, потому что у него очень сильные привычки. Et tout d'un coup, il va se réveiller, il va s'apercevoir qu'il est parti avec la pensée, qu'il a poursuivi les pensées. И потом вдруг он пробудится, он увидит, что он был захвачен мыслями, что он за ними последовал. Alors quand il s'aperçoit de ça, il faut revenir à la posture, tous les points de la posture, revenir au corps. Когда вы это заметили, нужно вернуться к позиции, ко всем точкам позиции, к телу. Pousser le sol avec les genoux, le ciel avec la tête. Толкать в землю коленями и в небо головой. Menton rentré, colonne vertébrale droite. Втянутый подбородок, прямой позвоночник. Libérer les tensions inutiles. Расслабить ненужное напряжение. L'attention portée au souffle, la respiration. Внимание направленное на дыхание. Et pendant que vous avez fait ça, vous avez fini, arrêtez de penser. И когда вы это сделали, это значит, что вы прекратили мыслить. C'est la clé. Это ключ. Pour se libérer du pouvoir du mental, de l'emprise du mental, il y a le corps et la respiration. Для того, чтобы освободиться от цепей ментала и его власти, есть тело и дыхание.